У нас тут небольшая фотосессия приключилась. Ветер стих, наконец-то. Потрепал петуньку. Буду сейчас поливать. Это дерево я поливаю со шланга. А все остальные петуньки в горшочках я поливаю леечкой. Сейчас добавлю еще, наверное, удобрение. Туда у меня открытая пачка. Самое лучшее удобрение для всех цветочков — Fertica-Lux. Мне оно нравится больше всего. Я много-много лет им пользуюсь. 1 столовая ложка. Развожу на ведро воды. И поливаю все, что душа пожелает. И комнатные растения, и все уличные растения, и в горшках, и в открытом грунте. В общем, лью куда хочу. Кошка тоже вышла погулять.